Вот, вот следы этого коварного хищника. Вот здесь голубь бегал. Здесь голубь бегал. Вот видите, все в крови. Спасибо, люди. Они видели, как его нес. Подняли шум. Вот. Ну, я думаю, если он засидит. Если он сидит. Надо определить, может он полететь. Сейчас попробуем его снять, если он не летучий. Он уже будет жить. Ну, молодец. Справился с судьбой. Молодец. Вот здесь сидел этот голубок. Я вылез вот на крышу. Я его поймал. Аккуратненько дал себе в руки. Молодец. Ну, вот сейчас покажу. Вот. Ну, у него немножко под лапками брюшко пробито. Сейчас домой быстренько приду, начну его обрабатывать. Думаю, что будет жить. Ну, если уж инвалид, то, наверное, будет, наверное, жить всю жизнь. Он хороший кровей, хороший дает потомство, хороший клетный. Возможно, даже, Володя, дам тебе от него молодых. Он достойный голубок. А сейчас бегом домой, за ружьем, мы сейчас ему покажем этому ястребу. Приехали домой. Вроде бы все целые. Слава Богу. Ну, увидели уже хищника, немножечко они напуганные уже. Очень напуганные. Сейчас попробую показать. Прямо дикарят прямо. Может, он где-то еще ходит? И ветер такой, более-менее неплохой ветер. Но дикарят. Снимаю через 20 минут. Ну, поднялись некоторые, но зря. Уже 4 часа. Ястреб, сволочь. Вот дальше чуть-чуть сейчас попробую взять. Видно, не видно, не знаю. Плохой с меня оператор. Это уже ясно. Вот эти выше стоят чуть-чуть. Но с ветром борются. Там ветерок такой. Вижу, что они складываются. Ну вот уже сейчас летает, но полет этот мне не нравится.
все время смотрит на стороны, ждут. Невысоко. Немножко уже приспускаются, уже буду садиться. Ну и хочу спросить, удовлетворяет ли стойкость полета. Так что критикуйте, отзывайтесь. Это те голуби, которые вы видели в безветренную погоду, которые ходили по небу. Вот они, ветер как его ведут. Это сегодня первый ветер хороший за месяц, наверное. Вот Володя уехал в понедельник. А вот бы сейчас был бы здесь, и мы бы полюбовались бы. А то так, или ружье надо держать, или камеру надо держать. Уже садятся. Но это уже длится полчаса. Обед. Кто говорил, что в синем небе белое хуже видно, чем черное.